Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Напролом. Сегодня наше видео будет посвящено замене подшипников на Ниве. Задний мост, задние полуоси. Подшипники будем менять, судя по всему, оба. Давайте смотреть, проверять, и дальше все будет видно. Поехали! История такая. Когда я купил эту Ниву, купил я ее в 2018 году, сейчас видео уже 2019 год, гнал машину и... Сразу по первым ощущениям было слышно, что как будто гудит чрезмерно при движении машина, соприкосновении с дорогой. Но машина была на грязевой резине. Она шла в комплекте, когда я купил. В багажник мне загрузили зимнюю резину. Кстати, про эту резину, которая была сразу мне дана с машины в комплекте, можете посмотреть видео вот здесь. Ссылочка наверху. И внизу тоже под видео ссылочка. Резина Cordiant Offroad. Грязевая, новая, еще не совсем обкатанная. Поэтому, когда ехал, подумал, да, черт возьми, все-таки резина грязевая на асфальте гудит достаточно сильно. Ну что ж, ездил я так все лето. Грязь, асфальт, различные режимы. Деревенские дороги, проселочные. И в итоге пришла зима. Доездил я до снега уже на этой грязевой резине, посмотрел, как она себя ведет. Мне не понравилось, ездить некомфортно, нужно постоянно ездить в напряжении. Еще раз говорю, видео о том, как проверял я эту резину в зимних условиях, можете посмотреть вот здесь по ссылочке. И поставил зимнюю резину. Ну, зима у нас была достаточно снежная, быстро ездить не получалось, везде пробки были, снег, сугробы. Ну, то есть, по чистому асфальту ездить не приходилось почти всю зиму. И поэтому то, как гудит, не гудит, ну, и не обращал на это внимания, не слышал. Стало немного подтаивать ближе к весне. Снег стал спадать, и на асфальте уже появились полноценные чистые участки, где можно было разогнаться и уже ехать со скоростью 60, 70, 80. И тут я понял, что, несмотря на то, что я езжу уже не на той самой грязевой резине, которая гудела у меня на асфальте, а езжу уже на зимней резине, у меня точно так же гудит, как и летом на асфальте. Хотя резина зимняя совсем не зубастая. Ну да, на шипах, но так гудеть не должно. Заехал на станцию и говорю, ребят, ну что-то гудит у меня, и это уже точно не резина гудит. Все проявилось. Действительно, задние подшипники просто разбиты полностью. И, в общем, в итоге сняли мы полуоси задние. Оказалось, подшипники просто в хлам. Заменили подшипники. Все это снимали специальным съемником. Ну, делал я это все, естественно, не сам. На станции все приспособления есть. И для снятия сальников, и для снятия, и для установки сальников, и для выбивания полуоси. Сняли стопорное кольцо тоже. Все подготовлено, все это есть. В мосту после летних покатушек катались мы много по всяким грязям и по воде, и брод пересекали. Уже вот, считай, второй раз меняю масло в мосту. И все никак не могу выгнать остатки воды. Есть вода в мосту. Заменили масло, заменили на обоих полуосях подшипники. Попутно, осматривая передние колеса, выяснилось, что постоянно в зажатом состоянии находится левый передний тормозной цилиндр. Поршни закисли, резинки уже испорчены. Поршни закисли и остаются всегда колодки полузажатые. И одно левое колесо, считай, всегда поджато. Посмотрели, почистили, позанимались, было принято решение менять. Заменили на новое. Ну, в итоге, все, машина готова. Сняли с подъемника, прокачали тормоза. Я поехал. Ну и все, прям красота. Ничего не гудит. Все отлично катится. Накат хороший. Машина едет. Так что все те, кому я до этого говорил, что резина Cordiant Offroad сильно гудит, похоже, я ошибся. Гудели у меня подшипники. И гудели они достаточно так ровно, стабильно, без сильных завываний. Просто хороший такой гул был. Но впереди летний сезон. Резину я вновь установлю Cordiant Offroad. И уже тогда будет понятно мне самому в сравнении. Да и расскажу вам, как она все-таки по-настоящему гудит или нет. Ну а сейчас на этом все. Всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Счастливо, ребята. Пока. Хороших вам дорог.